Сегодня мы испытаем новый вид транспорта. Из Хайфы Акку с некоторых пор курсирует кораблик. Вот сейчас мы пойдем и посмотрим, что это такое. Он курсирует уже несколько лет, но я так ни разу еще на нем и не прокатился. Это, кстати, пассажирский терминал, откуда отправляются еще и круизники. Фактически мы заходим в Хайфский порт. Вот здесь проходит железная дорога между Хайфой и Тель-Авивом. Вот там разные портовые сооружения. Что я здесь, в этом порту, впервые за последние, наверное, 20 лет. То есть 20 лет назад я отсюда отправлялся на пароме на Кипр, в Лимассол. И потом я плыл назад. Это был греческий корабль круизный, который назывался Нисос Кипрус. И, кстати, стоил он, до сих пор помню, $64 в обе стороны. Прикиньте, сейчас таких центов уже нет. Кораблик, видите, там написано Хайфа Акко. Плывет он где-то в районе часа. Акку находится на расстоянии примерно 22-23 километра. Мы отправляемся. Сейчас я быстренько покажу, как выглядит нижний этаж. Он более комфортный, но там хуже вид. Вот так вот выглядит нижний этаж. Ну, кому как, кому что. Хайфа остается позади. Вот эта башня Парус, это Министерство внутренних дел, отделение его в Хайфе, портовые краны. И вон там можно увидеть исчезающий за зданием такой золотой купол. Ну и плюс белое здание, это комплекс бахайских храмов. Ребят, вы знаете, последний раз я плавал вот так вот на корабле в Хорватии в прошлом году. По хорватским островам мы отплыли из Сплита и с остановками через Корчулу, через Хвар и прочие острова доплыли до Дубровника. Ну и вот сейчас я снова на корабле. Хотите еще смешное расскажу? В общем, в то мое плавание в Грецию, ну вот я вам рассказывал, Греция, Кипр, на корабле греческом Нисос Кипрус. Значит, был прикол, на обратном пути, когда корабль плыл с Кипра сюда в Хайфу, значит, мы с пацанами были, и мы на корабле познакомились с девушками с Украины. Они плыли в Израиль, кажется, в двухдневный круиз. Это как бы круизный корабль, но где вы можете в разных портах, значит, его поймать и использовать как из точки А в точку Б. Но это еще и круиз. И договорились, что мы с девушками там покатаемся по Израилю, погуляем, с пацанами уже прикинули, девчонки симпатичные, да. И в итоге какой нас ждал облом? Этих девчонок израильские пограничники не пустили в Израиль, потому что решили, что они едут незаконно работать. Грустно, облом. Народ, просто охренеть. Вы посмотрите, сколько медуз в воде. Это все медузы, я не шучу. Посмотрите. Представляете? То есть, когда здесь в Израиле объявляют, что купаться не надо из-за большого количества медуз, это вовсе не шутка. И каждая такая медуза, она вообще до хрена как жалится. Это очень-очень больно. Еще раз, смотрите. Вот эти белые пятна, это все медузы, которые очень-очень-очень больно делают. Остается покраснение на несколько дней, раздражение. А у некоторых еще и аллергическая реакция. Вот, смотрите, сколько их тут. Друзья,
Друзья, главная проблема с этими медузами даже не то, что они жалятся, если вы на них наткнетесь. С проблемой медуз сталкиваются еще в Израиле опреснительные установки, которые из моря берут воду и превращают ее в пресную воду, да, то есть туда вот фильтры набиваются сотни тонн, я не шучу, сотни тонн вот этих вот медуз, и они забивают фильтр, об этом я как раз на днях читал. Примерно через 45 минут плавания мы уже приближаемся к Акко, городу-крепости Акка. Собственно, вы видите уже город впереди. Кстати, кто страдает от качки, ему, наверное, это будет противопоказано. Качает тут не по-детски, видите? Но лично у меня хоть с этим нету проблем, поэтому я на этот счет не парюсь. Сегодня наше путешествие будет старинный город-крепость Акка. Это морская крепость. Вы его видите там вдали, на горизонте. Я туда плыву на корабле. И сейчас мы сойдем в порту, и я вам про него расскажу подробнее.